Наконец дошла очередь до камина. Сейчас начну его перекрашивать и украшать. А пока запомним его таким. На мой взгляд, камин стал намного интереснее в белом цвете. И вот эту полочку под коллекцию, я думаю, наверное, тоже надо будет перекрасить. Декоративный элемент, как мне кажется, очень украсил камин. И с ним он стал интереснее. Камин доделан, и на повестке дня следующее. Четыре стула, 2 с такой гнутой спинкой и 2 таких. Буду делать их тоже белыми. И для спинок стульев в Leroy Merlin я тоже купила декор. Сейчас покажу. Элементы такие, такие и такие. Еще не знаю, какие буду использовать. Буду прикладывать и смотреть. Просто для примера сейчас покажу. Возможно, на эти стулья, на большую спинку, будет уместен такой элемент. Так, а может быть, даже и вот так размещу, еще не знаю. А на спинку поменьше, мне кажется, достаточно будет и такого цветка. Либо вот этот. Ну, в общем, в процессе все станет ясно. И еще начала перекрашивать рамку из фикс прайса. Одну я уже делала, чтобы она выглядела так. Просто красила краской и зашкуривала.
меня есть краска под золото, под серебро, под бронзу, под медь. Черная краска есть. Не знаю, может быть, еще что-то буду делать с этими стульями. Состаривать, либо как-то выделять орнамент. Посмотрю.